А в Умані завершилось святкування юдейського нового року Рожгашана. Прочани-хасиди почали виїжджати з міста. Святкові заходи минули без істотних порушень. Повідомляють в МВС. У місцях масового скупчення людей здійснювалось цілодобове чергування семи постів рятувальників, і вони проводили профілактичні бесіди з прочанами. Один з організаторів святкування Равгілель Коен, подякував жителям Умані за гостинність і наголосив, що віряни моляться за перемогу і мир в Україні. Уман приезжает сюда со всего мира. Я знаю, что нелегко принимать гостей, особенно гостей из 40 стран, которые не разбираются в вашем менталитете, украинской менталитете. Они читали другие сказки. Но вы молодцы, вы терпите это большое мероприятие. Не всем удобно, иногда шумно, иногда грязно. Но вы понимаете, что среди вас живет Живет именно в, в таком смысле. Мы верим, что праведник после смерти, поскольку читает его книги, он живой. Читает его книги каждый день. Про Уман говорится по всему миру каждый день. Поэтому хочу вас благословить, уманчаны, которые здесь живут. Хороший год, хорошая жизнь, что уже война прошла, что хорошо победила над злом. И чтобы мы встретились на перемоге. סקורה, ספסמי, קטורי, מוליצה, זה אוקראיניה, שנה טובה ומתוקה, חרושי ועם גוד.